Всем привет! Меня зовут Артем Костерев, мне 15 лет. И я очень влюбчивый. Я не знаю почему, но мне нравятся почти все девочки. Но, возможно, потому что такой возраст. Я пытаюсь ко всем подкатить, но в основном получаю отказ. Также я обожаю гулять с пацанами по заброшкам. Меня считают иногда неадекватным, потому что я слишком веселый. Но я могу быть и злым. Я нереально люблю путешествовать. Я путешествовал во многие страны, но я хочу еще больше. И меня это не остановит. Также я обожаю монтировать и работать со звуком. Пишу треки в стиле фонк. Также моя самая любимая мечта – это больше работать в киносфере и стать режиссером монтажа. Также я пишу сценарии и по сценариям потом планирую снимать фильмы. Всем пока!